чему снится ветер. Ветер – это мощная природная сила. Он может быть разным, приносить людям живительные дожди или губительную засуху, ласкает, дает прохладу и сеет разрушение. От того, каким был ветер в сновидении, зависит толкование сна в разных сонниках. Древний персидский сонник. Увидеть во сне ветер, согласно общему толкованию по древнеперсидскому соннику, означает начало эпидемии. Если вы увидели во сне слабый ветер, дела пойдут вверх, благосостояние увеличится. Холодный, студеный ветер – велика вероятность психических, нервных заболеваний. Горячий, знойный – к простудным заболеваниям, горячки. Умеренный – стабильность и благополучие, хотя и относительные. Сохранять равновесие и не сгибаться под напорами ветра, обрести почет, уважение и славу. Быть унесенным ветром, впереди долгие путешествия, наградой за пройденный путь будет почетная должность. Но если порыв ветра неожиданно поднял вас и подбросил к облакам, высоко в небеса, будьте осторожны, такой сон грозит внезапной смертью. С небес опускает на землю к выздоровлению, преодолению серьезной болезни. Ветер стих, и все погрузилось в мглу, предупреждение о возможной опасности. Английский сонник. Легкое, чуть ощутимое прикосновение теплого потока. Ждите радостную новость. Бушующий и разрушительный ураган, в довесок к этому вы испытываете страх, к неприятным любовным разочарованиям, краху надежд. Итальянский сонник. Ветер выступает как внешняя, динамическая, влияющая на человека сила. Как правило, сон воспринимается в негативном ключе, так как говорит о необходимости отказа от устоявшихся отношений, привычных ситуаций, стабильности. Человек должен пересмотреть свою жизнь и предпринять внутренние изменения. Ветер по итальянскому соннику несет заботы, хлопоты, а иногда неприятность и бедствие. Исламский сонник. Спокойный, приятный ветер символизирует хорошие вести от Аллаха. И если снится бушующий, грозный ветер, особенно с запада, это грозит бедами и страданиями. Разбушевавшаяся стихия, ураган, уносящий дома, людей и животных – великое горе, испытание для большого количества людей. Пыльная буря к военным столкновениям. Китайский сонник. Плыть на паруснике, подгоняемым ветром, грядущему счастью и значительной материальной выгоде. Ураган, гроза предупреждают о чьей-то возможной смерти. Ветер стонет и ревет, подобно зверю, к важному известию. Под порывами ветра одежда на вас трещит и рвется к болезни. Буря пытается свалить дом, готовьтесь к скорому переезду. Российский сонник. Услышать во сне завывание или шум ветра к получению нежданных известий. Ветряная мельница означает ничего не значащие пустые разговоры и пересуды. Славянский сонник. Славянское толкование сновидений о слабом и умеренном ветре положительно. Сильный же ветер связывался с неприятностями, которые могут возникнуть на пути. Французский сонник. Ураган грозит судебным разбирательством, опасным стечением обстоятельств, недоразумениями с любимым человеком. Ветер в сновидении может означать как любовь и хорошие вести, так и ничего не значащие обещания, хлопоты. Спокойный, тихий, к удаче и обретению новых друзей. Сильный, порывистый и шквальный ветер – труднопреодолимое препятствие, враги, недоброжелатели. Шелест листьев и травы к расставанию. Сонник Миллера. Слабое, ласкающее дуновение к обретению богатства, хотя в настоящий момент вас могут преследовать потери. Если же вы услышали шум ветра во сне, не отдаляйтесь от человека и не покидайте того, без которого не можете жить, и кому одиноко без вас. Смело и решительно идти навстречу ветра, найдете в себе силы к решительным действиям и борьбе за счастье. Ветер со спины подталкивает и направляет вас. Неожиданные союзники окажут помощь. Воздушный поток подхватил и понес вас. Неудачи в любви и делах. Попасть в ураган
глубокое разочарование и отчаяние по поводу рухнувших надежд и планов. Ждите перемен, которые связаны с потерями. Ураган рвет и перегибает деревья к тягостному ожиданию и смелым попыткам противостоять невзгодам. Буря рушит ваш дом к переезду, смену образа жизни, работы и окружения. Сонник Фрейда. Сонник с ветром указывает на проблемы с партнером и ухудшение здоровья. Если ветер дует над равниной, легко устранимое непонимание с партнером. Все закончится благополучно. Если же ветер дует над поселением, путаница в отношениях с несколькими партнерами. Вы не можете разобраться в интимных связях и выделить главное. Если же ветер дует над горной местностью, неполадки в интимной сфере или проблемы со здоровьем. Ветер над водой. Нынешние отношения не приносят удовлетворения. Есть необходимость в их исправлении или разрыве. Ветер несет пыль. Подсознание говорит о человеке, который давно стремится привлечь внимание, завоевать вас. Песчаная буря надеется, что окружающие не заметят ваших ошибок. Буря, сопряженная с грозой, реальная возможность разрешить серьезные проблемы. Сонник Ванги. Ветер – символ грядущих перемен. Идти навстречу воздушным потокам, сопротивляться, быть стойким – победа над нежелательными трудностями и проблемами. Порыв ветра сорвал с головы шляпу или иной головной убор к неблагополучному поступку с вашей стороны, в результате которого вы можете потерять репутацию и положение в обществе. Буря ломает деревья, разносит мусор. Серьезные проблемы коснутся не только вас лично, но и многих в вашем окружении. Теплые, приятные прикосновения ветра к положительным изменениям в вашей жизни с минимумом усилий с вашей стороны. Главное правильно распорядиться достигнутым, не утратив доброту и сохранить чистую душу. Не забудьте подписаться на наш канал и рассказать о своем сне в комментариях. Приятных вам снов!